там шумно, там некомфортно, там огромные дороги, трассы просто, и всегда нужно искать какие-то тихие места. Друзья, всем привет из сибирского леса. Это канал Russian Progress, проект по изучению русского языка натуральным способом через контент на русском. И сегодня я хотел бы рассказать вам про Узбекистан, точнее про столицу Узбекистана, Ташкент, поделиться своими впечатлениями. Я там был месяц назад впервые, получилось это довольно спонтанно, и вот сегодня я расскажу, как оно вышло и что я думаю об этом городе. Транскрипцию к этому выпуску вы найдете на Boosty и на Патреоне. Транскрипция нужна для того, чтобы переводить незнакомые слова, выделять какие-то моменты интонационные, фонетические, и просто чтобы поддержать проект. Потому что, получая транскрипции, вы также поддерживаете то, что я делаю, и я буду и дальше радовать вас замечательным контентом. Также, подписываясь на Boosty, вы получаете доступ к чату, вы получаете экстра подкаст, эксклюзивные видео и, возможно, скоро закрытые стримы. И спасибо всем тем, кто поддерживает проект. А мы начинаем. Я подготовил небольшой план того, о чем я расскажу. И изначально я хотел бы рассказать вообще о своих ожиданиях. То есть, что я ожидал от Ташкента, от Узбекистана. Для начала я всегда хотел поехать. Не всегда я хотел поехать в Узбекистан, но в тот момент, когда я посетил самые интересные для себя страны, это европейские страны, я начал больше интересоваться тем, что окружает мою страну, что вокруг, что-то менее такое экзотическое, но более знакомое, то есть знакомая архитектура, знакомые какие-то порядки, со своей спецификой, но все равно это еще совсем недавно была одна страна. И постсоветские страны меня интересовали. Еще с момента пандемии, на самом деле, я активно путешествую по России, и также был до этого в Белоруссии и в Армении. Про Армению, кстати, еще не рассказал, возможно, расскажу. В общем, всегда я лелеял эту мысль о том, что я поеду куда-нибудь в Узбекистан, посмотрю местный какой-то колорит, хапну местного колорита. Хотел прежде всего посмотреть историческую часть, понятно, столицу, плюс Самарканд, Бухара и так далее, эти все места. И тут я нахожусь в Таиланде уже больше месяца, и мне нужно возвращаться уже домой, в Россию, и я смотрю обратные билеты. Дело в том, что сейчас очень мало предложения в плане перелетов и большой спрос. В связи с этим высокие цены, и в Россию... я смотрел билеты, во-первых, нужно было лететь с пересадкой какой-то, одной или две пересадки, и плюс это стоило в районе $1000. Я начал смотреть варианты рядом, то есть какие-то страны поблизости, сначала Казахстан, потом еще какие-то страны, в итоге посмотрел Узбекистан, Ташкент. И нашел там вариант за $500, обратный билет, без пересадок. И все, я просто взял этот билет и думал, что там же все рядом, рядом Алмата, Бишкек. Я как раз посмотрю эти 3 города. У меня будет 2 новые страны, Узбекистан и Киргизия. Но не все так, конечно, как я ожидал, потому что расстояние там гораздо больше, чем мне казалось. Но в любом случае, я взял этот билет, прилетел. И дальше я уже думал, по ходу как-нибудь там доберусь, заодно посмотрю эти города. Я люблю, на самом деле, спонтанные поездки, то есть, когда ты приезжаешь в какое-то место и находишься там не сколько ты должен находиться, а сколько хочешь. И все, собственно, поэтому я и оказался в Узбекистане. Так спонтанно, неожиданно я посетил новую для себя страну. То есть я прилетел в Узбекистан, и здесь я хочу вам рассказать первую историю, связанную с валютой. То есть у меня с собой были доллары и немножко рублей. Я думал, что когда я прилечу в аэропорт, я просто подойду к обменнику и обменяю там себе на первый день, там на 2 дня, там, не знаю, на первое время, обменяю себе деньги. Но я прилетаю, оказываюсь в аэропорту, и там нет никаких обменников, и даже невозможно взять симку. То есть там ничего нет, просто аэропорт без сервисов. Без еды, без ничего вообще, без всяких там симок, без всяких обменников. Это было удивительно, я такого нигде не встречал, тем более это столица. Я думаю, что делать, потому что у меня нет интернета, у меня нет денег местных, и, в общем, я выхожу, и тут подходит таксист, говорит: «Дорогой, куда тебе, давай я тебя подвезу». На русском. Там, английский еще не особо в ходу, я думаю. Это плюс.
Это наоборот хорошо, это не то, что какой-то минус. Короче, вот таксист подходит, начинает предлагать свои услуги, и я у него спрашиваю, а можно за рубли доехать? Он говорит, да, можно, 500 рублей, пожалуйста. И все, я доехал за 500 рублей, ну, то есть это вообще небольшие деньги, и я заплатил рублями в Узбекистане. То есть вот этот момент мне понравился. А потом, когда я уже заселялся, там рядом был обменник. Я думаю, ну, сначала пойду в обменник, поменяю деньги, потом буду заселяться, нужно же сразу оплатить. Захожу в банк, и там они говорят, что у них какая-то техническая проблема. Я заселялся не в самом центре, поэтому там банков больше не было. Ну и все, я захожу, короче, в отель и говорю, что, ну, у меня местных денег пока нет, есть только доллары. Они такие, ну, хорошо, мы можем в долларах принять. И все, я заплатил за отель в долларах, то есть за такси в рублях, за отель в долларах. Все, я заселился довольный. Было где-то 5 вечера. Я немножко отдыхаю и иду гулять. Вот гуляю по городу, и решил дойти до центра. Идти довольно далеко, я не в самом центре разместился. Ну и пока шел, не то, что мне очень нравилось, то есть такие широкие дороги, какого-то столичного вот этого шика я не увидел. Вот, ну, в общем, иду. Цель у меня была такая, дойти до банка, поменять деньги, чтобы поесть, потому что я еще не ел, денег у меня местных все еще нет. В общем, иду, спрашиваю по ходу там у полицейских, где мне обменять деньги, где мне взять симку. Тогда я еще думал брать симку. В итоге я нигде симку не брал. Я еще потом в Казахстан поехал. Ну, об этом в другой раз. Все полицейские, понятно, на русском говорят. И в целом, ну, я себя комфортно там чувствовал с русским языком. То есть ко всем можно обратиться по-русски. Ну, вот вы, наверное, с Тилером смотрели уже видео. Он там подробно объясняет, как это работает. Ну, то есть почему у них русский в ходу все еще. У них полицейские там, кстати, каждые 200 метров стояли, не знаю, охраняли, следили за порядком. В общем, я иду, по ходу вижу надписи на узбекском. Мое внимание привлекает то, что у них вот эта буква X латинская используется как Х, ну, потому что у них две Х, одна мягкая, другая твердая, мне потом объяснили. Ну и вот, в общем, прохожу я несколько банков, и оказывается, что банки уже закрыты, потому что они работают до 6, а был будний день, то есть это не был выходной. Ну, после России это непривычно, потому что в России обычно, ну, как минимум до 9, наверное, работают банки. Были банкоматы, где я думал, что я просто вставлю карту и получу наличку, учитывая, что там была эмблема карты МИР, платежной системы МИР, но не тут-то было, то есть ни один вот этот терминал, где была эмблема МИР, не сработала. То есть я не знаю, зачем они их клеят, вот эти эмблемки, потому что с российской картой снять даже в Узбекистане деньги никак не получается. Ну и вот, собственно, я в таком не очень хорошем настроении, я очень много прошел, очень устал, голодный, еще у меня рейс вот этот был, уже темно, уже не так красиво, и сама, в принципе, эстетика, я вот был на станции Максима Горького, то есть там тоже такой базар, что-то продают, какие-то стеллажи, раскладки, в общем, ну, хаос, короче, вот, как будто я в Узбекистане. Ну, иду я себе обратно домой, думаю, ну, ничего страшного, завтра придется ничего не есть сегодня, но завтра я поменяю деньги и поем. Вот, такие проблемы были. Но в итоге я иду, не теряю надежды, пробовал оплачивать картой, нет, не получается, российские карты не принимают, нигде ничего не снимается, ничего не работает. В итоге я прошел где-то 10, наверное, вот этих банкоматов, захожу в 11 и вижу, что там написано «обмен валюты». И я пробую поменять 1000 рублей, у меня было 1000 рублей, и я не особо даже смотрю на курс, просто меняю на местные деньги и получаю себе 100 тысяч сумм. Местная валюта — это суммы. Ну и, в принципе, я уже рад, что у меня какие-то хотя бы деньги есть на какой-то кусок хлеба я смогу себе купить. Потом я узнал, что комиссия была где-то 30%, но меня это не огорчило, потому что по пути домой я зашел в одно заведение, где подавали шашлык. Это было такое локальное, местное вот это заведение, прокуренное такое, где сидят мужики, пьют водку, едят мясо, и я кайфанул. То есть вот именно этого я искал, именно это спасло тот вечер. Я отведал этого шашлыка, я заказал чай, у них очень сладкий чай, они сразу добавляют туда сахар, хотят заказывать просто зеленый чай.
Вот, у нас он был бы просто безвкусным. Ну и вот, я посидел, посмотрел телевизор. Про телевизор еще потом расскажу попозже. И пошел спать. Нет, по-моему, я еще взял какого-то печенья местного и еще попил чай дома. Нет, я взял самсы. Ну ладно, короче. В общем, так я провел первый вечер в Узбекистане. Было тепло, мне вот это понравилось. Очень приветливые люди, без проблем можно говорить по-русски, то есть все понимают, плюс-минус. Собственно, я начал свой второй день в этом замечательном люксовом отеле. Ну ладно, он не такой уж люксовый был, но там можно было переночевать и оставить свои вещи и закрыть на ключ. Вот, то есть это просто отдельная комната с санузлом. Вот, именно это я искал. Начал я свой день с общего чая. Там была у нас общая зона, точнее кухня, где собирались люди со всего света. Там были ребята из Непала, по-моему, из Бангладеш тоже были ребята. В общем, из вот этого индийского региона очень много было людей. И они, наверное, я не знаю, то ли на заработки в Узбекистан приезжают, то ли путешествовать. Ну вот те ребята из Непала, они путешествовали. Ну, в общем, да, прикольная такая атмосфера, то, что я еще и с другими людьми пообщался, с иностранцами, и налил себе чай, то есть там был общий чай, я надеюсь. Ну, я думаю, никто не обиделся, если у него немножко чайку себе. Ну и вот, и позавтракал этой самсой, выпил чайку и начал свой замечательный солнечный день в Узбекистане. Я гулял в кофте, вот примерно вот в такой. Куртка мне не нужна была, хотя она была со мной, и шапка была со мной. Ну и да, и еще момент, который я забыл рассказать, это вот в рамках первого моего вечера в Узбекистане. Всегда, когда я приезжаю в какое-то новое место, я включаю телевизор и включаю музыкальный канал, чтобы просто посмотреть клипы, послушать местный язык, посмотреть даже рекламу местную. Это всегда очень интересно. Это еще один такой маленький, простой способ глубже как-то погрузиться в местную культуру. Так что вам тоже рекомендую, всегда включайте в отелях телевизоры, музыкальный канал. И когда идете в продуктовый, старайтесь покупать локальные какие-то продукты. То есть не берите какие-то сетевые чипсы, сетевое печенье, там какой-нибудь чокопай там, или еще что-нибудь, шоколадки какие-нибудь хайповые. Берите локальное, то есть то, что вы не видели, и то, что здесь производится. Вот это тоже позволит вам погрузиться еще лучше в местную культуру. Второй день, слава богу, у меня нашлись там знакомые. Алина, привет. Привет. В общем, Алина, привет, спасибо, что показала мне Узбекистан, ну, точнее, Ташкент. В общем, встретился я там с местным человеком, мы гуляли очень много, было тепло, смотрели архитектуру. В плане архитектуры это очень богатый город на всякий советский модернизм. Есть теория, что чем дальше республика находилась от Москвы, тем больше было вольностей в плане архитектуры. Ну, то есть вообще в Советском Союзе с определенного момента были ограничения на какие-то архитектурные излишества, ссылка в описании, да, нельзя было тратить деньги на украшательство, на какую-то красоту. Нужно было просто, чтобы была коробка функциональная и никакого декора. Вот. Но чем дальше ты был от Москвы, тем больше было свободы, и как раз-таки благодаря этому в архитектуре национальных республик очень много всякого орнамента, очень много каких-то национальных мотивов, и это очень красиво. То есть вот это то, что можно смотреть, то, ради чего стоит приехать в Узбекистан, в Грузию, ну вообще постсоветские страны, как минимум это, да, то есть вот это уникальная архитектура. В России я вот заметил, что у нас не было вот этих национальных мотивов, то есть в советское время. Ну, может и были, но когда ты приезжаешь в Дагестан, в Грузию, в Армению, в Таджикистан, в Татарстан и так далее, ты видишь везде какие-то вот эти элементы декора, ну, в советской архитектуре, которые отображают что-то национальное, что-то связанное с этим народом. А у нас, не знаю, ты приезжаешь в Псков, и просто у тебя коробки, хрущевки, без какого-то украшения. Вот этот момент мне тоже не понравился. То есть я вот обратил внимание, что там почему-то делали, а у нас... У русских как будто не было культуры, и, ну, то есть нет лица, нет культуры, ну, то есть почему так? Советский Союз, объясни, пожалуйста. В общем, вот.
Вот, это что касается архитектуры. Интересно было посмотреть также вот старое что-то. Это уже мы на второй день больше посмотрели. То есть вот старые мечети, старинные, еще 16 века, по-моему. Ну, за этим в Бухару и в Самарканд стоит поехать. Я вот собираюсь вернуться в Узбекистан и более детально его изучить. Это такой был ознакомительный тур, ознакомительная такая поездка в столицу. Ну и вот, тоже находился, приехал, устал, взял местного печенья, выпил замечательного чая и баиньки, лег спать. Ну, понятно, я там в Инстаграме делился историями, подписывайтесь на мой Инстаграм, кстати, я вот всегда, когда путешествую, в тот же день практически публикую, делюсь вот этими своими впечатлениями визуальными в Инстаграме, так что вот подписывайтесь, потому что, ну, чтобы у вас не было месяца там задержки, и вообще я не о всех странах рассказываю, где бываю, не о всех городах. Второй день я начал в коворкинге, мне нужно было поработать, провести занятия. Я, кстати, провожу занятия по русскому языку, вне зависимости от места моего пребывания. Так что, если хотите тоже, то на Бусти есть уровень урок в неделю, есть уровень 2 урока в неделю. Подписавшись один раз, вы можете продолжительное время не думать об оплате, то есть у вас ежемесячно будет списываться сумма, и регулярно вы будете заниматься русским языком, улучшать свои разговорные навыки. Так что за подпиской на Boosty, ну, или если вам не нравится Boosty, также можно на сайте записаться на занятия и платить на PayPal. В общем, up to you. Да, второй день у меня были занятия, и мне порекомендовали такой коворкинг там, я приехал. Ну, в целом, что-то есть, да, какие-то заведения, не супер много каких-то кофеин модных, то есть в Казахстане вот уже их больше, ну, про Россию я вообще молчу. То есть вот одна вот эта кофейня, так вообще мы в какой-то фастфуд еще заходили, ну и что-то локальное. То есть, ну, вот по заведениям, если честно, я не заметил там чего-то супер-вау. По крайней мере, что касается интерьеров, по еде, в принципе, все вкусно было тоже. Ну и вот, мне запомнилось, на второй день мы, во-первых, встретились с Фирдавсом, полиглот, мой знакомый из Узбекистана, с которым мы сначала встретились в Крыму. Если не смотрели видео, посмотрите. И вот мы встретились в его родном городе, в Ташкенте, погуляли, поболтали. Фирдавс, привет, если смотришь. Что еще интересного? Ну, зашел еще в такой райончик, частный сектор. То я вот люблю такие места, где прям кипит жизнь, там бегали дети, играли в футбол, какие-то коты, какие-то дедушки там ходят, бабушки, в общем, натянутые зонтики вот эти от солнца между домами. Погружение просто максимальное в культуру. Ну и на третий день я собирался уже ехать в Казахстан, в Шымкент. Я смотрел там на ходу просто варианты, как бы мне там дальше добраться. Хотел я, конечно, сразу сначала в Бишкек, потом в Алмату, но не получилось, слишком большое расстояние, не было просто билетов. То есть это не как в России, ты сегодня садишься, смотришь на вечер просто себе билет там или на 2 часа вперед. Тебе нужно за 2-3 дня планировать, смотреть, потому что не так часто ходят поезда, как в России, например. Вот, поэтому я рассчитал, что выгоднее, наверное, лучше сначала в ближайший город до Казахстана, и из Казахстана уже дешевле будет по Казахстану, да, то есть из Шымкента будет дешевле до Алматы, чем из Ташкента до Алматы, хотя, ну, это тот же самый маршрут. Ну вот, собственно, я хотел доехать до Шымкента, но не рассчитал время и опоздал на поезд. И думал, блин, капец, что теперь делать? Потому что я уже взял билет из Шымкента в Алмату, поэтому мне нужно было обязательно успеть. Ну, там, конечно, было время, но все равно. В итоге я выхожу себе из вокзала, ну, точнее, меня даже в вокзал не пустили. И смотрю, там таксист говорит, типа, куда тебе, дорогой? Я говорю, мне до границы. Ну и все, меня довезли до границы там буквально за $20. Вот. И все, и так я оказался уже в Казахстане, но это совсем другая история. Про Узбекистан что могу сказать? Я бы сказал, что там очень тепло во всех смыслах. То есть там и тепло на улице, и тепло в плане атмосферы, и в плане общения с людьми. Там очень вкусно, там довольно приятно. Единственное, сам город, он довольно шумный. Он советской планировки, то есть широкие дороги. Я, в принципе, не люблю советскую планировку улиц, потому что там шумно, там некомфортно, там огромные дороги, трассы просто, и всегда нужно искать какие-то тихие места. Мне нравятся сразу же тихие, нормальные, адекватные, спокойные города, как Краснодар, например. Вот, но в то же время можно, да, посмотреть там интересную модернистскую архитектуру советскую. В Узбекистан я еще собираюсь, очень интересно. Вообще Узбекистан такое впечатление создал, смесь Советского Союза и Турции. То есть вот как-то это соединили, ты видишь какие-то моменты, похожие на Турцию, ну и, само собой, видишь много чего похожего на Советский Союз, потому что еще совсем недавно это был Советский Союз. Так что
На этом, наверное, все. Если что-то забыл, еще в следующих выпусках доскажу или в эксклюзивном подкасте. Опять же, да, поддержать проект вы можете на Бусти. Цель там сейчас, на данный момент, 100 человек, пока что 30. Так что мы идем к этой цели. Если хотите, чтобы я к этой цели приблизился, то можете просто подписаться. На этом на сегодня все. Всем спасибо и скоро услышимся и увидимся. Пока!